молиться не умею. Ты говоришь, молиться не умею. Мой друг, и я когда-то не могла открыть уста пред Господом рабея, чтоб к небесам молитва потекла. Слова казались мне тяжелым грузом, и часто в тайной комнате души склонялась я пред Господом Иисусом без слов, молясь в полуночной тиши. Я думала со страхом и тревогой, что для живых молитвенных речей слова нужны особенные Богу, обычных слов сильней и горячей. И не слетало с уст моих ни звука. Молчала я, как ты теперь молчишь. Господь однажды протянул мне руку и дочь свою молиться научил. Открыл душе он истину простую, что Бог не только мой Господь, Творец. Когда к Нему в молитве прихожу я, Он для меня и любящий Отец. Но если в мир рождается ребенок, и первый крик его услышит мать, пусть голос детский будет слаб или звонок, она способна этот крик понять. И сердце матери сжимает трепет, когда начнет ребенок говорить. Ей дорог и невнятный детский лепет и первых слов осмысленная нить. Пройдут года, ребенок станет взрослым, и если только он не глух и нем, он будет говорить легко и просто, красивой, чистой речью, ясной всем. Земная женщина ребенка понимает, Творцу ли не понять своих детей. Когда мы к небу руки поднимаем, Он слышит всех сынов и дочерей. Пусть первая молитва краткой будет, пусть будут в ней обычные слова, Отец тебя за это не осудит. Он сам молитву детям даровал. Во имя Иисуса дал Он право к престолу благодати приходить и с верою молиться Богу славы и как с Отцом любви с Ним говорить. Когда преклонишь ты колени снова, да удалит Господь твой ложный страх. Молись, и потечет за словом слово. Неси к Отцу молитву на устах. И знай, открыто небо над тобою, твою молитву слышит Иисус. И ты согрет божественной любовью. Молись, и я с тобою помолюсь. Аминь.